Привет всем! Мы продолжаем наш юбилейный велосезон. Можно сказать, самое начало. Это вокзал города Минска, Привокзальная площадь. Время 18:00. Конечно, по плану было поехать в 13:00, но обстоятельства пришлось немножко перенести. Электричка у нас 18:14. Стартуем из Молодечно. 2 ночевки. Первый выезд у нас был в мае, было холодно. И 1 ночевка, 400 километров. Скажем так, это было обкаточно. Сейчас у нас полноценно 2 ночевки. Надеюсь, будет, как всегда, интересно. Значит, что у нас? Около порядка 350 километров. Время, видите, уже 18:00. Придется ускоряться. Сейчас электричкой до Молодечно, оттуда стартуем. Дальше продолжим маршрут на карте. Уже ожидает. Скажите пару слов. Привет, билеты куплены, отправляемся. А докуда мы отправляем? Молодечно. Хорошо. Короче, подстава, усов нет. Это здание старого вокзала. Оно так, историческую ценность представляет, но законсервирован, наверное. Народ ожидается прилично, да? Да. Отлично, дождались. Пойдем. Все, пойдем занимать места. Вагон просто битком. Подсела там объемная. И, в общем, зажала меня очень плотно. Ничего, осталось потерпеть буквально минут 20. Молодечно. Время 19:30. Пятница, вечер. Сейчас надо перевязать груз. Легендарная сумка Стимарол. Если кто помнит 90-е, это реклама оттуда. Надо перевязать груз и лететь. Дорога зовет. Педалирование активное нас спасет. Целую ночь. До утра. Посмотрим на него ближе к вечеру. Борщ будем варить. С пампушками? Не, серьезно, борщ я взял. Картошку взял. Да, воды взял 1,5 литра, но зато складной стульчик. Это самый важный элемент в этом походе. Еще обзор будет. И самое неприятное, что по нашему маршруту нет таких дизелей, которые нас подстрахуют. Поэтому будем работать педалями. Вокзал. Там мы с вокзала ехали. В прошлый раз мы ехали здесь ночью. Ночью он нам понравился. По центру было свободно. Сейчас пока не знаю. Единственный плюс, что мы поздно выехали, это жара спала. Даже как-то немножко прохладненько. И еще в эти выходные, насколько я помню, в Молодечно проводится фестиваль музыкальный. Но мы едем в сторону Лиды. Громче говори. Ветер будет дуть, громче говори. Цюрли. Эта дорога на Воложен. Ехали мы здесь уже однажды ночью в октябре или даже в ноябре. Холод был лютый. Останавливались, чтобы согреть пальцы на ногах пробежками. Сейчас, конечно, ехать комфортнее и интереснее. Деревушки здесь будут такие прикольные. Едем дальше. Радостно, что идем накатиком, но это может быть авансом.
подволожен, может быть, подъем. Вот такая панорама потрясающая с фермой, конечно. Ну, в ту сторону такие красивые. Красивые открываются виды. Здесь тоже летом, конечно, ехать поприятнее, чем глубокой осенью. Дорога уходит вниз. Идем накатом. Вообще красиво. Как будто где-то в горной местности. Сигналят, потому что по правилам у нас только метр от края проезжей части. Но учитывая такие колдобины, приходится немножко въезжать. Водители недовольны. Маленький подъемчик. Что мы видим дальше? По горизонту. Дальше снова пологий спуск. Пока приятно, очень приятно. Вот и Литва, господа. Виза есть? Только визы-то нет.
Как-то быстро она наступила в 20 километрах от Молодечно. Какие прикольные названия. Хотя до Литвы отсюда навскидку тебя все равно не слышно. Говорит, Литва есть под Баранович, но мы туда не поедем. У нас тоже нету визы. И вот не перестаю вот таким панорамой наслаждаться. Тут леса. Красиво. Здесь осенью, когда ехали, вышло. Ну и приедем в Воложин, немножко сниму. Вот мы проезжаем местечко. Осенью, ночью силы нас тут уже покинули под утро. Холод был. И вот там впереди подъем, но мы его, наверное, не ощущали. И вот на этой остановочке мирно попытались уснуть. Полчаса где-то смогли мы дремануть, пока холод не одолел. Но сил добавилось. Остановки — самое прекрасное место для восстановления сил. И поспать, и пожрать, и отдохнуть. Дальше подъем. Набираемся. И группируем силы. Мухи какие-то летают. Непонятно. Напарник чувствует себя бодро. Посмотрим на него ночью. Воложим. Где-то 35 километров проехали от Молодечно. Такой приятный городок. Я здесь был прошлой осенью. Один ехал на велике. Не был. Но был приятно удивлен. Мне казалось, какое-то захолустье. Ничего такое. Аккуратное. Особенно мне понравилось там в центре. Где-то там церковь деревянная. Еще, по-моему, 19 века. Достаточно редкая. Ну что, куда? В центр едем. Сейчас хороший был у нас спуск скоростной авансом. Теперь подъем. Сейчас, кстати, возле этой церкви и проедем. И центральная площадь, вот слева костел такой огромных размеров. Сейчас поднимемся, посмотрим. Поднялись. Такой подъемчик. Кафедральный костел. Таких огромных размеров. Что интересно, вот этот масонский знак вверху. В Вильнюсе очень много вот этих знаков на костелах. У нас они не особо распространены. Большой. Вот он. Снизу камнем. Такой вид в городе. Сцена какая-то. Выпускники недавно выпускные баллы закончились. Дом культуры, кинотеатр «Юность». Ну вот такой городок. Приятный, аккуратный. Дальше, я думаю, будем мимо церкви проезжать. Уже 21:50. Уже смеркается, поэтому возможно плохо видно. Вот она, церковь. Честно говоря, в Беларуси вообще редкость. Эти деревянные церкви. Высокая, деревянная. Вот 1866 год. Класс.
принципе, мы уже сейчас будем выезжать из Воложина и дальше в сторону Лиды. Поедем сейчас уже. Будем включать фары. Где-то остановимся на перекус и, наверное, еще ночью покрутим педали. Вообще хотелось за сегодня 100 сделать. Ну, пока еще около 40. Не знаю, будем смотреть по селам. Едем. Такой деревянный, огромный. Не успел я с той стороны заснять. Целый фасад окон. Какая-то усадьба, как панцирь. Смотрю, машина. Рыбку ловят. Неплохо бы рыбки на ужин. Но нет времени. Надо активно педалировать. Этот парень, как всегда, напрягает меня с запасом воды. Что ты подслушиваешь? 1,5 литра, блин. Вот и живи на своих 1,5 литрах. Зато табуретка есть. Борщ будешь сухой варить. Стайки, прям как возле Минска. Да, в общем, деревянный дом не успел заснять. Ладно, едем дальше. До Вишнего время 23. Тут такая стела интересная. Ну, просто деревня, но большая. И тут стела. Мы решили в таком местечке подсилковаться. Там интересно на въезде. Одно кладбище здоровое, второе. И деревни, конечно, это по максимуму. Я тут осенью хотел в необычном месте отобедать, но приехала маршрутка и пассажиры меня спугнули, поэтому закрываем гештальт ночью. Самое вкусное мероприятие в наших походах. Как ни крути педали, а подсилковаться мы любим. На ужин у нас вермишель, мамины котлеты и, конечно же, кофе, чтобы вштыриться. А что не вермишель? Просто у тебя ролик, а у меня лапша яичная. Предвкушение. Еще есть прянички, еще есть чесночок. Ну, друг девочки по дороге. Чесночок будешь? Чесночок, сальцо. Нам гурман обещает завтра борщ с пампушками. Все будет, все будет. Главное, что стульчик с собой есть. Вот. Теперь не страшны нам. Не страшны нам поломанные лавки на остановках. Вот, застолье полноценное. Так, приятного аппетита. Надеемся, что нам заряд пищи даст еще покрутить. Проехали на сегодня пока 60. Все. Нарушены меры безопасности. Все, ничего не нарушит. И в итоге дырочка, блин. Чуть... Зато живой. Мужик чуть не самосвальнулся, блин. Потому что стропы надо натягивать. Во, слабина. А если бы десантник летел с парашютом? Вот такой у нас палаточный городок, вернее, гамаковый. Сейчас мы его затянем. Подтянем. И будем спать. В домике. Схема такая, ночевка в гамаке. Спальник включается. Натянутый гамак. Посмотрим, как она будет ночеваться. Пока стремновато, конечно. С моим весом около 100 килограмм. Вот такой вроде хлебковатой системе. Фактически сегодня первая ночевка. Попробуем, как она. Потому что месяц назад было очень холодно и буквально
3 часа, все, что мы смогли в холодных условиях. Сейчас тепло, ну, посмотрим, как будет спаться. В общем, пора спать. Время уже 3 часа. Сегодня мы проехали почти 100 километров, 98, как планировали. Хорошо. По времени вот с 7:30 вечера до 2:30 ночи. Все, усталость чувствуется. Спокойной ночи.